Всех приветствую, дорогие друзья, на канале PakeMaker. С вами, как всегда, я, Михаил. Начинаем с нашего неделю по таким играм, как Euro Truck Simulator 2 и American Truck Simulator. У нас еще один крайне краткий обзор того, как будет выглядеть грядущее дополнение для Греции. На этот раз мы хотели бы поделиться с вами некоторыми новыми активами и моделями зданий, с которыми вы столкнетесь в этом дополнении к карте. Имейте в виду, что предоставленные здесь модели не единственные новые ресурсы, над которыми работают наши разработчики карты, что это дополнение все еще находится в стадии разработки. Теперь не мудрствую лукаву, давайте взглянем на них. Наша преданная команда исследователей, картографов и проектировщиков активов сделала более 150 совершенно новых греческих зданий, каждое из которых само по себе является уникальным жемчужиной. От уютных деревенских коттеджей до оживленных городских магазинов и складов множество строений добавляет жизни и красок окружающему миру. Более того, большинство этих активов могут похвастаться дополнительной вариативностью, предлагая множество различных вариаций и цветов. Но на этом все это не заканчивается. Помимо этих архитектурных чудес, они добавили новые модели меньшего размера, такие как заборы, стены и восхитительные детали, такие как скамейки, корзины, ларьки и мерцающие лампы, благодаря чем каждый уголок наполнен характерным и шармом. Просто дружески напоминание, работа над этим дополнением все еще продолжается, поэтому до финального релиза все эти модели могут быть внесены некоторые изменения. Если вы в восторге от дополнения Греции, обязательно добавьте ее в список по желанию Steam. Следите за обновлением, подписывайтесь на наш Twitter, Facebook, Instagram и YouTube. Ссылочка на Грецию будет в описании данного видеоролика. Прозванным штатом кукурузников Небраска славится сельским хозяйством. Сегодня мы рады поделиться с вами некоторыми складами, которые вы сможете посетить, а также некоторыми культурами продукции, которые вы сможете доставить в нашем предстоящем дополнении к American Truck Simulator. Кроме того, мы рады познакомить вас с новой функцией загрузки и разгрузки. Давайте посмотрим поближе, не так ли? Небраска не привыкать, когда дело доходит до сельского хозяйства. На самом деле, это один из ведущих штатов США по производству сельскохозяйственной продукции. Некоторые из самых популярных продуктов, выращиваемых в регионе, включают кукурузу, соевые бобы и другие зерновые, которые вы сможете поставлять в игре. Еще один популярный продукт и выращивание в Небраске — сахарная свекла. Путешествуя по Небраске, водители смогут посетить завод по производству сахарной свеклы, расположенный в Скотт-Балаффе, с его знаменитыми высокими силосами. Проезжая по Небраске, вы также можете заметить, что здесь довольно много коров. На самом деле их так много, что в этой части США живут больше крупного рогатого скота, чем людей, в результате чего соотношение составляет 3,31 крупного рогатого скота на человека. Из-за этого уборка травы на полях и даже вдоль обочин дорог является обычным делом, поскольку свежая трава остается востребованной из-за большого поголовья скота. Вы также можете заметить, что вокруг много сена, особенно на фирмах. Говоря о фирмах, мы с гордостью сообщаем, что каждая из наших фирм, созданных в нашем дополнении Небраска, были изготовлены вручную и не используют стандартного соборной конструкции. Он не означает, что вы получите доступ к уникальному складу, который отличается внешним видом и размером, и пунктами доставки. С этих фирм вы сможете доставлять различные продукты, включая домашний скот и даже хозяйственное оборудование на различные фирмы и отрасли промышленности по всему штату и за его пределы. Мы также рады сообщить, что Небраска станет первым DLC с совершенно новой функцией динамической загрузки и разгрузки, с которой вы сможете ознакомиться на изображенных сельскохозяйственных складах по всему штату. Пожалуйста, имейте в виду, что эта функция все еще находится на первом этапе. Мы надеемся продолжать разработку и опираться на эту первую итерацию в будущем. Водитель, использующий собственный прицеп бункер для зерна, доставляющий кукурузу, сою, зерновые, сахарную свеклу, гранулированный корм для животных, картофель или семена хлопка, смогут погрузить или разгрузить свою продукцию через погрузочно-разгрузочный комплекс. По прибытию для погрузки
Брезент с вашего прицепа будет снят, и местоположение бункера или силоса будет отмечено на вашем GPS-навигаторе. После того, как вы прибудете в указанное место и установите прицеп в нужном положении, он начнет заполнять товаром, который вы перевозите. Водителям, использующим прицеп с несколькими отсеками, необходимо равномерно заполнить оба отсека. Например, если у вас два отсека, первый заполняется как только он достигает 50%, затем после переустановки вашего прицепа для заполнения второго контейнера загрузка будет продолжаться до тех пор, пока не будет полностью загружена на 100. После завершения погрузки ваш прицеп снова накроют брезентом, а ваш GPS будет обновлен до пункта назначения. По прибытию на склад выберите опцию, где вам это нужно, и отправляйтесь к месту разгрузки, где ваш прицеп будет порожнен. Хотите увидеть эту новую функцию действия, затем перейдите на наш канал в социальных сетях, Twitter, Instagram или Facebook, чтобы посмотреть эксклюзивные видео, демонстрирующие некоторые сельскохозяйственные склады на этом новый процесс погрузки и разгрузки. Не терпится заказать грузоперевозок в Небраске, тогда обязательно добавьте в этот список пожеланий Steam. Мы с нетерпением ждем возможности поделиться новыми новостями о разработке в будущем, пока продолжайте работать. Ссылочки на Небраску будут в описании данного видеоролика. Если вы хотите увидеть мои страдания, мои слезы, мои огорчения и просто веселый, прекрасный контент неудачных фейлов, моментов, добро пожаловать на мой Бусти. Ссылочка на Бусти находится в описании данного видеоролика. Всего лишь нужно заплатить будет 50 рублей, и вы сможете посмотреть этот фейл момент. Поскольку разработка дополнения Nordisk Horizons в самом разгаре, мы хотели бы воспользоваться возможностью, чтобы предоставить вам нетрудолюбивую команду, участвующую в создании этого предстоящего дополнения для Euro Truck Simulator 2. Мы надеемся, вам понравится читать каждое из этих сообщений, каждое из которых написано специально для вас, лучше сообщества когда-либо. Мой путь с SSC Games начался задолго до того, как я присоединился к компании. Я работал над модами карт для 18 ВОЗ и Euro Truck Simulator 1. После окончания средней школы я решил, хочу ли я попробовать начать карьеру в разработке игр в SSC, и я рад, что я сделал это. Мое первое задание было в DLC Италия, и было приятно учиться у более опытных коллег. В настоящее время я выступаю в качестве продюсера, поэтому в мои обязанности входит выпуск DLC с максимальным возможным качеством и как можно быстрее. И это непростая задача, если учесть несколько большую область, и мы пытаемся охватить. И у нас отличная команда по талантливых разработчиков, поэтому я уверен, что мы вас не разочаруем. Не могу дождаться, когда увижу вашу реакцию обзора после релиза. Привет, меня зовут Питер, и я недавно отпраздновал свой 5-летний юбилей в SSC. Я начинал младшим дизайнером карт, помогая завершить DLC «Дорогу к Черному морю». Затем я прошел свой путь наверх, и мне была представлена возможность стать одним из двух ведущих в этом огромном новом проекте дополнения Nordisk Horizon DLC. Самое большое удовольствие я получал от общения с моей супер талантливой командой, с другими отделениями для решения различных вопросов и задач. Мы надеемся создать красивый и обширный пейзаж, который могут предложить северные стороны, а также продолжить увлекательные испытания за рулем для игроков по всему миру. Когда я стал частью команды SSC в 2018 году, для меня это было воплощение мечты. По мере того, как я передвигался по служебной лестнице и становился очевидным гигантским размахом проекта Nordisk Horizons, мне представилась возможность стать одним из руководителей проекта, который я с радостью воспользовался. Это позволило мне быть с проектом с этапа подготовки к производству, лично посетить самые северные районы Европы, помогая формировать его и уровни вишивание наше стремление включить каждый очаровательный кусочек для ландшафтов, а их и нечисленное множество. В рамках нашего масштаба последовательности и производственных ограничений наша замечательная команда делает все возможное, чтобы запечатлеть потрясающую красоту и простор региона, от густых лесов до великолепных флоридов. Мы стремимся дать нашим игрокам ощущение езды на больших расстояниях по малонаселенным районам и таким образом придать новый колорит их виртуальным перевозкам. Запомните мои слова, это будет грандиозно.
Я присоединилась к SSOTS в 2022 году и с тех пор приобрела множество навыков, которые я еще больше совершенствовала в рассказе новых задач. До сих пор я работал в основном над Финляндией. После этого изучения эталонных изображений для своих задач я хочу посетить эту страну в реальной жизни, особенно Лампландию, где мне было очень весело создавать ее прекрасные пейзажи, которые, я надеюсь, понравятся игрокам. Я так рад, что могу быть частью этой команды, зная, что это дополнение будет эпическим, и восхищаюсь творением моих талантливых коллег. В конце 2022 года я переехал из своего города и присоединился к SSOTS, чтобы было одним из лучших решений в моей жизни. Тогда я застрял на трудном жизненном пути, и SSOTS дала мне шанс снова подняться. Я всегда любил видеоигры и иметь возможность работать над одним из них, мечта, ставшаяся явью. Все мои коллеги действительно классные и талантливые люди, с которыми мне нравится работать. Моя работа как дизайнерка заключается в создании уменьшенных частей света для изучения игрокам. Я всегда старался изо всех сил, чтобы проезжать по каждому району было интересно и окружающая среда захватывающая. До сих пор я в основном работаю над Финляндией, которую нахожу очень красивой. Я хотела бы написать... Я хотела бы написать больше обо всем, над этим я работала на момент, но, к сожалению, пока это должно оставаться в секрете. Я с нетерпением жду реакции каждого года на DLC, когда оно будет завершено, поскольку я знаю, сколько страсти каждый вкладывает в его создание. Я был игроком и большим поклонником its-2 задолго до того, как присоединился к SSOTS. Теперь, находясь здесь почти 1,5 года, я действительно могу сказать, что эта мечта становится явной. Я являюсь частью дополнения к Nordic Horizon с самого начала, и страны, над которыми я работаю, Швеция и Норвегия. Одна из моих многочисленных задач в Швеции — построить город Кируна, который известен своими рудниками железной руды, а также тем фактом, что некоторые районы города перемещаются на восток, потому что город перегружен и медленно седает под землю. Это сложный город, но я уверен, что игрокам оно понравится. Это дополнение пока получается отлично. Я не могу дождаться, когда мы покажем вам больше. Я никогда не думал, что буду работать над играми, но вот я здесь 4 года спустя. Раньше я работал в кондитерской, где подавал кофе, пока что-то интересное изменение. В настоящее время я работаю над некоторыми участками дорожной сети в Швеции. Надеюсь, я отдам им должное, поскольку пейзаж великолепный. В прошлом году я также потратил несколько недель на обучение созданию специальных транспортных маршрутов, так что я с нетерпением жду возможности поработать над ними для дополнения Nordic Horizons. Я хотел работать над играми задолго до того, как закончил свое образование. Я играл во многие игры жанра симуляторы. Я, наверное, счастлив быть частью команды разработчиков карт. После оказания помощи в доработке дополнений для Западных Балкан, я именно на юге Подгорец и к северу от Бана-Луки, я рада возможности работать в основном над страной Швеции и Норвегии. Бесконечные виды на долины и фьорды бросаются вызов в хорошем смысле этого слова. Извилистые горные дороги доставляют удовольствие. Я действительно рад поделиться нашей работой с нашими руками и надеюсь, что мы воздадим должное этим странам. Мы надеемся, вам понравилось знакомиться с членами команды, создавающей дополнение Nordic Horizons, которые очень усердно работают над созданием отличного расширения карты. Нам не терпится поделиться с вами подробностями их текущей работы в будущем. Если вы в восторге от этого потрясающего DLC, то обязательно добавьте это в свой список пожеланий Steam. На следующего раза продолжайте работать. Ссылочки на дополнение будут в описании этого видеоролика. А если вы хотите узнать о разных раздачах на разных площадках, или вот на приложении iOS и других разные промокоды, разные игры, разные площадки, разные халява, то присоединяйтесь к моей группе «Ну просто халявы». Ссылочка находится в описании данного видеоролика. Тут каждый день модерация данной группы, в том числе я лично,
вас радуют разными халявами. Ну что ж, на этом с вами не попрощаюсь. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте о действии, которое сейчас видите на экране. Лайк, колокольчики и подписка на канал. Всем пока.